Трофейный. Ну что, давит прям. Ну что загибает? Офигеть! Это килограммовый, что ли, друзья, блин. Друзья, всем привет! У нас ноябрь месяц, начало ноября месяца. И первая такая ноябрьская рыбалочка получается. Сегодня мы хотим попробовать на окуня. Ну не знаю, будет клевать или нет, потому что сколько раз приезжал, поклевок там не было. В октябре разок приезжал, правда, одного окуня поймал. Часа 3, наверное, ходил, один клюнул, такой неплохой. И то он клюнул совершенно в другом районе, нежели на точках перспективных вообще ни одной поклевки не было. И вот сегодня, дабы сказать, погода такая уже, предморозная, уже, можно сказать, скоро первый лед настанет. Вот смотрите, снег сейчас идет. И вот сам прудик. Вон снег повалил. Погода сегодня, конечно, прям ужасная. И ветер, и дождь. Вот сейчас снег пошел. Короче, жопа какая-то. Ну, дома не сидится. Вот охота что-нибудь поймать. Тем более, только приехал. И вот охота уже порыбачить. Вот такой прудик. Будем пробовать. Здесь вот. Так. В бобриной дебри. Здесь вот бобры, смотрите, как он орудует, все грызут. И места такие шикарные просто. Давайте-ка здесь вот попробуем забросить меж кустика. Глубина здесь небольшая. На всем водоеме, в принципе, глубина такая. 1,5 метра нигде не найдешь здесь. Места, конечно, интересные. Но рыбу здесь найти прям очень трудно. Она здесь есть. Окунь здесь хороший водится, но не клюет. А если клюет, то выходами можно поймать, а можно вообще проходить и вообще поклевку не увидеть. Честно сказать, не ожидал увидеть поклевку, но вот на отводной, на маленькую телогу, вот такой вот первый окушок клюнул вот здесь вот. Ну посмотрим, может быть еще клюнет. Даже камеру не доставал, потому что прошел, прокидал, не представляете сколько, и не было ни одной поклевки. И вот здесь вот первая поклевка была. Смотрите, какой снег идет. Так, немного погодя, все-таки удалось еще нам кое-что поймать. Вот такой вот окунь на вот такую резину. Чуть побольше резина стоит. Цвет тут такой, как бы хаки что ли. Ну ничего, окунь такой хороший. Может быть еще, дай бог, клюнет. Попробуем. Ну, погода, смотрите, вообще прям мерзопакостная. А клюнул почему-то прям не с глубины, а прям на мили. То ли долго прицеливался. Уже думал, что грузика по дну бьет. Такая поклевка была. Вот, есть. Ого, ну тут хороший. Вот это уже ударил на паузе. Что у нас там? Ух ты, смотрите. Это можно трофей. Мы, наверное, не... Ух ты. А вот это, да? А вот это уже окунь как окунь, друзья, да? Он просто зачетный. Такс. Может, как подошел он сюда, потому что до этого кидал, поклевок как бы не было. Так, давайте продолжаем. Не оставляем шанса. Пока окунь не сместился, или может какой-то выход попал, потому что, наверное, часа полтора ходил, кидал, вообще нигде поклевок не было. Есть! Вот такой же, друзья, лупил. Смотрите, что прям творится. Знатные окуня такие клюют. Не трофейный, ну прям
Зачетный. Чу! Бонзай. Может, погода так влияет. Такая вот мерзопакостная. В хорошую погоду приезжал, но вообще вот прям вот, как будто рыбы нет. Вот даже какие-то мысли были плохие. То, что рыбу траванули, может быть. Ни зимой, ни осенью вот ни разу не попадал. Есть. Как будет. Эх ты, блин. Посмотрите, носится прям сюда под пол. Запутался, куда он плыть. Есть. Да поменьше. По сопротивлению даже видно сразу, что такой средненький. Иди-ка к собрату. Нам давайте трофей сегодня, да? Грамм на 500 бы. За 500. Тут было бы неплохо. Наконец-таки побить свой рекорд. А такие окуня здесь есть. Смотрите, на маленькой проводочке прям. Опа. Так, давайте не форсировать. Возможно, он выплёдывает из-за этого. Так, ну тоже такой средненький. Вообще мелко. И они вот из-за того, что я их вот по дну волоку, они из-за этого сходят. Ну, как предыдущий. Ну, такой едовой. Рыбалка мне начинает нравиться прям. У меня отец сказал, ты, говорит, что, дебил в такую погоду ездить? Все люди нормальные дома сидят. А чтобы вы понимали, я выехал, ветрище просто стоял неимоверный. Дождь, и вот снег пошел. Вот это клюнул. Вот это влупил. Хороший, вот это, наверное, трофей. Вот это, друзья, сейчас лапать будет. Вот это да, это. Я офигею просто! Вы смотрите там. Вот это да! Вот это горбатый! Блин, у меня сапог рваный, надо заходить. У меня сапог рваный. Давай. Вот это да! Вот это, братцы! Окуняра! А вот этот, наверное, уже, как я сказал, грамм 500, наверное. На 400 точно. Вот это влупил. Вот это бабахнул. Я вообще в ахере, друзья. Это капец просто. Друзья, чтобы вы понимали. Вот такие вот лапти. Я просто в ахере. Чтобы вы понимали. Ну, горбатого выловили. Уже рыбалка удалась. Вот он. Еще один полосатый разбойник. Наконец-таки, друзья, удалось мне окуня половить, а то прям какая-то напасть с ним. Щуку больше вероятности поймать, чем у нас полосатого сейчас. Хотя раньше клювали одни полосатые везде, а сейчас редкость. Ну вот, смотрите, такой же неплохой. Сейчас прикол, если снег перестал, клев перестанет. Потому что, смотрите, все вот, снежок перестал идти. Тишина. Вот, смотрите, свежие. Тропы здесь бобриные. Все, смотрите, заваливает. Чисто лесоповал какой-то. Ах ты, блин, гад. Здесь место такое было для забросов. А сейчас, смотрите, завалил.
Вот это дерево, гаденыш, блин, вон струна. Ах ты, блин. Вот бандосы, блин. И не кинешь теперь. Как ее вот? Хрен из два, я ее даже не шевельну. И там сейчас не забросишь никак, все. Вот он нагрыз, гад. Вон вторая, вот третья. Сейчас все завалит здесь, чтобы не прошли. Короче, тропку, он себе свою, здесь у него тропа. Вот видите, он заваливает ее. Чтобы никто не ходил сюда. Гад. Эх ты. Опа, догнал. Небольшой тоже. Но бьет, смотрите, как прям. Как крупный. Ну как сказать, небольшой. По сегодняшним размерам это небольшой. А так прям, если бы я такого поймал, я бы уже довольно был. Такой вот зачетный. Всю резину разодрали уже. Ага, был удар. Есть. Догнал. Догнал. И вроде неплохой. Сопротивляется хорошо, я бы сказал. Опа. Смотрите. Опа-на. Опа, чиназас. Почти такой же. Грамм 380, наверное, под 400. Ну просто смотрите. Я просто в шоке. Смотрите, какие лапти. Зачем нам Якутия? Зачем нам куда-то ехать, когда у нас под носом вот такие вот водятся? То ли поклевка. Да. Просто как-то подбивает такой не сильно. Как у захвоша, видимо. Смотрите, какие экземплярчики, да? Туда же давайте. Чиназас. Вот у нас уже резинку теребит. Есть. Сход. Сход. Опа, нет, догнал. Догнал. Опа, опа, опа. Смотрите, что. Сперва не так сопротивлялся. А сейчас он как будто хороший. Ух ты, ух ты, ух ты. Ух ты. Вы смотрите, что. Смотрите, что творится. Вы смотрите, что творится. Грамм 300. Окуняра, смотрите. Уже четвертый, наверное, такой же. Хорошего размера. Есть. Опа. Сидит. Посмотрите, как давит. Наконец-таки пришел праздник на мою улицу. Перед зимой хоть окунем ловиться. Да че уже грубить? И зимой-то особо так сейчас окунь не половишь. Нет, такой средний. Ну хотя, я бы сейчас не сказал бы. Ух ты, ух ты. Средний. С каких пор для меня такие уже средние стали? Вот они какие.
удар, наверное, был опять. Есть. Вот это хороший. Давит хорошо. Давит, давит. Опа. Такой же горбатый. Просто какой-то окуневый Эльдорадо. Да, для спиннингиста окунь это хороший такой конкурент, я бы сказал бы, игрок, который дает такое неплохое сопротивление. Интересно, крупнее попадется, чем вот сегодня мне попалось? Или этого достаточно? Есть! Там на мили добил. Ух, что, смотри, что творит. Он что носится. Представляете, какая у него агрессия? Он как бычара, вон, смотрите, он прям мордой своей. Бандос, он как заглотил. В жадный прям. Давайте ради интереса попробуем резину поменять, может быть что-то изменится. Тем более резину все разодрали. Давайте только белую. На белый цвет. Да, на белый цвет, на белую резину поклевок не было. Решил обратно поставить вот такую вот предыдущую. Или может быть просто поклевки перестали. Смотрите, еще какой снег влупил. Вот, смотрите, сразу. Я же говорю, цвет, скорее всего, решает здесь. На белую сколько кидал, забросов 8, наверное. Ни одной не было поклевки. Поставил предыдущий, и вот вам результат. То есть ключик к окуню подобран. Именно здесь. Так обычно белый цвет фактически везде решает тоже. Еще бы салатовый какой-нибудь яркий. Тоже, мне кажется, он прям здесь картинку поменял бы с реализацией поклевок. Сегодня ходил вот красный, белый и вот это 3 цвета у меня сегодня было. Есть. Ну да, вот смотрите. Там уверен, что цвет здесь порешал. Я сперва пробовал с розовым, потом белым, и вот уже начал под конец пробовать вот этот цвет. Вот уже небольшой такой окушок. Ну, все равно приятно, как говорится. Да, в такую погоду не каждый решится из дома выезжать. А хотя видите, как бывает. В такую херовую погоду такой клев. Есть. Смотри, как бьет. Он небольшой, сопротивляется мне, хотя, значит, такой. Думал, небольшой сидит, а тут опять горбатый. Под 250 грамм. Опять сидит. Сперва вот нету сопротивления никакого. Потом чуть подводишь, начинается вот это. Удары такие. Вот он прям сейчас вообще не хочет идти. Смотрите, что делает. Смотрите. Ах, а там-то я офигею просто. Ну, смотрите, какие окуня. Ну, посмотрите просто. Что за окуни здесь лежат, глядите.
Такая одна из моих наилучших рыбалок по окуню. Я бы так сказал. Даже уже от 200 грамм окунь, это уже прям красота, одно удовольствие ловить. А уж поклевки прям, это совсем другой уже разговор. Главное, сперва такая, ну, как будто маленький сидит, ударов таких особо нету. А потом, когда уже начинаешь подводить, там начинается вот это вот бам-бам в руку. Здесь есть окунь, здесь хороший водится, но не клюет. Интересно, крупнее попадется, чем вот сегодня мне попался. Давайте трофей сегодня, да? Грамм на 500. За 500. Это было бы неплохо. Хороший. О, как фрикцион бабахает. Ну давай, покажись. Трофейный. Что давит. Ну что за кибой? Офигеть! Это килограммовый, что ли, друзья, блин. Надо в воду заходить. Я в ахере. Вот это да, друзья. Вот он, мой новый трофей. Смотрите, как жирно загрузил в пасть прям. Вот это да. Вот это, друзья. Смотрите. Тот был какой. Вот. А это еще больше. Блин, надо завершивать. Мне кажется, он грамм 600 точно. По нулям. Я думаю, грамм 600. Ну-ка, тихо, дружище. Да ну нафиг, не поверю. Друзья, у нас произошел небольшой казус. Так, сейчас вот весы отмерзли. И сейчас заново перевзвесим. У нас получается 530 грамм. Ну ты подальше иди, так что полностью видно все. Вот. Что вы понимали, друзья. Удовольствие просто уйма. Вот таких вот потаскать. Вот такие вот лапти клюют. Зачем нам Якутия, когда у нас под носом вот трофеи. Первый, смотрите. Второй. О, горбачи. Пол пакета, да. Смотрите, погодка меняется, да? Что там у нас опять-то? Солнышко выходит. Вот сейчас солнышко выйдет, а клевать он уже не будет, наверное, так. Когда как снег шел, да? Ему, наверное, погода такая плохая, нравится. Ну что, пойдемте дальше искать тогда, где покидать. Так, давайте взвесим наш общий улов, результат по нулям. Сколько мы сегодня поймали окуней? 3,5. 3,480. 3,480. Такие размеры, да? Давайте покажем, что сегодня клевало. Клевало у нас
Вот такие экземпляры. Посмотрите. Просто мега улов. Вот такие вот лапти сегодня были. Так, я собрался, рыбалочка моя подошла к концу. Просто шикарная. Поймал прям от души, так сказать. Так, тем более давно не ловил окуня. И вот прям кайфанул. Со спиннингом еще, по-моему, не попадал в этом году на окуня. И вот первая такая вот удача. И такие экземпляры якутские, это я бы сказал. Так что, друзья, если вам понравилось тоже это видео, как и мне, обязательно ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока и ждем следующего видео. Надеюсь, будет скоро первый лед. Погнали дальше. Вот у нас прошло, давайте смотреть. Вот такая красотища получается. Опа. Опа, да. Опа. Нижние тоже. Вот такие все сочные, прям сок капает. Вот такая вот красота, друзья.